Вот смотрите. Вот скрипит, да, дверь вот. Что за звук, а? Как это устранить? Теперь смотрите. Берем шприц. Берем шприц и прям сюда вот это, видите, где, видите, вот сюда. Мы капаем вот сюда масло, чтобы она перестала. Видите, как все можно самим дома делать это все. Потом переставить. Верхняя часть тоже вот. Где у нас скрипит, берем шприц, вот так. И сюда прям надо вот. Заливать надо прям масло. Почему? Чтобы не скрипел этот дверь. Вот результат, пожалуйста. Вот видите, ничего не слышно. Вот так. Каждый сам может дома делать все. Зачем мастера позвать?